Тема сегодня нашего общения – как вылечить храп. Было бы не так смешно, если было бы не так больно. Из-за храпа рушится семя, жизнь превращается в сущий ад. При тяжелых формах, когда останавливается дыхание и мягкое небо залипает, человек останавливается дыхание, происходит удушье. За ночь таких моментов может быть до 400. Утром человек испытывает недомогание, он не высыпается, отсюда и сердечно-сосудистые заболевания, и нервное расстройство. Все это дает такая болезнь, как храп. Мы сегодня попробуем разобраться, как же все-таки вылечить храп. Что же придумали наши медики, что придумала народная медицина, и как воспользоваться прибором Иледия для лечения этого сложного заболевания. Итак, что же придумала народная медицина? Очень много. Это и закапывание масла в нос различными средствами, начиная от перекиси водорода, различных масел, потом запаривание листьев капусты и укладка в носовые каналы. Это и всевозможные упражнения с произношением буквы У, ну, таким протяжным У, для того, чтобы все боялись, даже храп боялся, который будет по ночам. Ну и что еще? Это из зашивания теннисного мяча в ночную пижаму, чтобы не спать на спине. Потом придумали клипсы в нос. Представляешь, ты спишь, а у тебя в носу клипса, как у бычка, и ночью ты чувствуешь себя настоящим мачо. Ну, потом даже есть специальная соска для взрослых людей, это что для женщины, что для мужчины. Взял соску и спишь себе красавчиком. Наши медики пошли еще дальше. Они придумали капу, которая как у боксера, знаете, вот такая вот, когда челюсть выбивают кулаком, тогда они одевают капу в рот. Ну вот, они эту капу специально придумали для того, чтобы удерживать нижнюю челюсть. И ты спишь такой челюстью выдвинутой вперед, такой интересный у тебя видос, когда спишь. Ну, хирургам-то проще, наши хирурги вообще молодцы. Ну, не только у нас, а, наверное, во всем мире. Есть проблема, все под нож. Полипы вырезаем. Язычок, который звенит по ночам, подрезаем. Но, дорогие мои, у нас есть прибор Иледия и атлас точек по храпу. Смотрим видео, используем точечки, ставим лайки. Ну и жду ваших комментариев. Здоровья для вас всех. Счастливо! Точка Е10. Шуйту. Принадлежит меридиану желудка. Точка расположена на уровне верхнего края щитовидного хряща, спереди, от переднего края грудинно-ключично-сосцевидной мышцы. В месте перехода сонной артерии с наружной на внутреннюю. Точка P7. Лецюэ. Находится на меридиане легких. Для нахождения этой точки есть несколько вариантов. Вариант первый. Скрещиваются ладони через большой палец, а указательный указывает место точки Лецюэ. Вариант второй. Находим лучезапястную складочку,
Отступаем вверх 1,5 цуня и в углублении между сухожилиями находим точечку лицюем. Точка Вэйси 21 Сюаньцзи находится на передней срединном меридиане в центре рукоятки грудины. Чтобы ее четко определить, нужно от края яремной ямки до низа рукоятки грудины провести прямую линию и поделить пополам. Точка IG4 Ваньгу принадлежит меридиану тонкого кишечника. Нахождение на локтевом крае ладони в углублении между основанием пятой пястной костью и трехгранной костью. Точка R6 Джао Хай принадлежит меридиану почек. Находится в углублении нижнего края медиальной лодыжки. Для нахождения точки от основания большой берцовой кости отступаем 1 цунь вниз и в углубление точка Джао Хай. Относится к меридиану желчного пузыря. Локализация в углублении в задней нижнего края сосцевидного отростка височной кости. Если провести от ушной мочки уха прямую линию и нащупать сосцевидный отросток и провести вот такую вот полусферу, то вы точно попадете в углубление, где находится точечка Ваньгу. Все, мы прошли точки, их было 6. Не забывайте, что надо обрабатывать с левой и с правой стороны. Еще раз до свидания.